Обратилась клиентка с проблемой, что течет машина Беку. Машина Беку совсем новая. Она сказала, что постирали сумку, и какая-то железная деталь от нее отскочила, говорит, и после этого стала течь машинка. Я хорошенько все посмотрел и выяснил, что порванная резина. Так как женщина уезжала на следующий день, не было у нее времени, мы резину развернули. После того, как собрали, машинка отстирала свой режим, она не текла, все было нормально. Большое спасибо всем.